Мы поехали на рыбалку. Слышно, какой звук идет, да? Вот, если честно, мне кажется, это тот звук, в котором можно применять пытки. Гребаные цикады. И пошел ведь туда. Бесстрашный мальчик мой. Тут стрекозы летают размером с мою ладошку. Змеи валяются мертвые. Значит, и где-то есть и живые. А он не боится, вот боится, слышу, кричит. Стрекозу увидел. Ой, кто-то передумал. Ну давай, едь уже. Подожди, вот сейчас, вот там только что мы с тобой увидели змею. И ты после этого предлагаешь маме пойти вот по этой тропинке и скатиться вот с этой вот горки. Нет, мама не пойдет туда. Нет, просто пойду. Мы идем на водопад. Это было круто. Ты у меня такой храбрый, Сашка. Вот в такой глуши, черт знает где, стоит туалет. Смотрите, гортензии. Мы сейчас туалет посмотрим. О, здесь есть камни. Так, посмотрим, например, женский туалет. Давай. Так, ну, здесь нет мыла. О май гад. О май гад. Пойдем туда. Зашел в туалет, попал... Блин. Попал в джунгли. Между прочим, здесь могут всякие сикарашки бегать. Ну, в любом случае, проверим. Туалетная бумага. Та-дам! И очень чистенько. И вот прям за спиной у меня джунгли. Давай проверим, пеленальный столик есть? Да. В этой глуши. В этой глуши есть пеленальный столик. Та-дам! И туалетная бумага. Ну что? Смотри, какие, да? Такой огромный комар налез. Прижимай ладошкой, ладошкой. Нет, ты не дави на нее, прижми ладошку. Потом ладошку сожми в кулак. Ладошку прижми.
Да не за хвост ее бери. Не поднимай высоко, ведерко, давай. Кидай. Зачем? Все, удочку складывай, давай. Нет, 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 она ведро. мертвая уже. Всё. Я хочу еще. Нет. Хвостом. Ну как? Сейчас голову откушу. Нет, нет. Форельку кусай. Вот так вкусно. Вот так вкусно форелька. Форель моя любимая. Это что-то невероятно вкусное. Я не ожидала просто.